Степь — это бескрайние просторы, где взгляд теряется в горизонте. Это место, где небо сливается с землей. Здесь ветер свободно гуляет по волнам травы, создавая живописные пейзажи. Каждый шаг по степи — это путешествие через океан трав. Полевые цветы добавляют яркие акценты в этот зеленый океан, словно драгоценные камни среди трав. Степь — это место, где можно услышать голос природы, почувствовать свободу. Ветер приносит запах трав и цветов, наполняя воздух свежестью. На закате степь окрашивается в золотистые и розовые тона, создавая незабываемые виды. Подпишись, чтобы больше узнать о красотах природы, и поделись этим видео с друзьями.